И здравствуйте, ребята! Сегодня я вам хочу показать, как сделать вот такой вот мини-камин. Делается он очень просто и работает практически тоже непросто. Вы сейчас не обращайте внимания, какой он там должен быть. Просто влезть в эту точку. Ну вот, вроде бы как ничего обычного. Ну, зажег все. А как его потушить? А вот так вот. Делается он очень просто, ребята. Очень просто. Можем даже прямо сейчас его сделать. Ставим вот так вот блоки. Так, давайте с этой стороны, мне будет удобнее. Выкапываем 3 блока вот так вот. Сюда ставим липкий поршень, адский камень. И сюда ставим раздатчик. В раздатчик ложим сколько вам огня. Давайте вот так вот положим. Ой, и одного хватит. Ну ладно, вот. Вложили туда одно огнево. Так, чтобы теперь нам не понадобится, делаем, блин, вот так вот. Блин, вот так вот. Блин. Вот так вот. Блин. Ладно, пофигу. Так. Так вот. Так, сюда мы ставим один блок. Сюда ставим redstone и сюда. Ой. Нажимаем Shift и ставим раздатчик вот сюда. Дальше нам нужно нажать Shift и поставить вот сюда вот эту вот штуку. Все. Механизм наш заработал. И теперь последняя кнопочка. Ставим вот сюда рычаг. Я думаю, вам понравился туториал. Можно даже, кстати, его сделать для механических домов. Механизм это не занимает очень много места, максимум раз, два, три, ну, грубо говоря, 4 блока. Ну и все. Очень полезный механизм для красоты, для приюта. Так вот, с вами был Стас. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.